прес віце віцепрезидент Київського Динамо Олексій Семененко, особисто від себе додам, що завжди привітний людина з почуттям гумору, фахівець своєї справи, відзначив ювілей своєї роботи у найтитулованішому клубі країни. Вже він працює там 25 років. За цей час Олексій Семененко пережив з командою найбільші перемоги, найболючіші поразки. Історія одного успіху у київському Динамо у наступному матеріалі. Олексій Семененко потрапив до Київського Динамо на початку 89-го року. Тоді молодого та перспективного журналіста помітили колеги по медіакорпусу Олександр Липенко та Валерій Мирський, а погоджували його працевлаштування в найтитулованішому клубі країни з самим Валерієм Лобановським. Приятний тембр голоса розковано вів себе у мікрофон. Хоча ми не бачимо, як коментатор сидить і як він себе собі я Не що стучень такий способний парень. Ну як-то подошов к ньому? Я говорю, что ты все время тут пишешь? Он говорит, ну, я люблю статистику. Оказывается, он очень любил статистику. Футбольной статистики такой ни у кого не было, как у него. Так мало что футбольная статистика. Он хоккейную статистику вел. И не только канадского хоккея, как мы приняли, раньше говорили, но и русского хоккея. Я помогал Валерию Мирскому, он организовался клуб наш. Не было еще такого, такого службы, пресс-службы. В общем, был такой небольшой отделчик, который занимался там пропагандой, и Валерий Мирский, Валерий Исаевич, вот я его могу назвать своим учителем в журналистике, он сказал, что нам нужен сотрудник, у тебя нет кандидата. Я так подумал, говорю, знаешь, Валера, есть такой парень, Алексей Семененко, он ведет репортажи, вот послушай, говорит, ну я его слушал, молодец, он хорошо ведет, я даже с Лобановским как-то говорил, он говорит, ничего, парень способный, говорит, пришли его ко мне, я ему кое-что подскажу, чтобы он больше о футболе понимал. Ну как-то я прихожу вечером перед выступлением, в своем мы где-то в полночь были, после 11 часов, а он еще сидит там, что-то пишет. Я говорю, Леша, а вот у меня такое предложение есть, не хотел бы ты пойти работать в «Динамо». Так на меня большими глазами посмотрел, говорит, так это же моя мечта. Я очень люблю киевское «Динамо». Ну, говорю, приходи. А я выбрал то, что можно назвать хрустальной мечтой с детства. Это приглашение в футбольный клуб «Динамо Киев» Мне тогда молодому человеку, от самого Валерия Васильевича Лобановского, ну, конечно, я бежал так, что из-под пяток искры сверкали, бежал на Грушевского три. Я не вірив в це щастя. Перше закордонне відрядження Олексія Семененка сталося у тому, таки 89-му. Тоді київське Динамо у Кубку УЄФА грало з італійською Фіорентиною. Напередодні поєдинку, що мав відбутися у місті Перуджа, пройшла перша серйозна розмова Лобановського та Семененка, який мав коментувати цей матч. Чотири дні ми знаходилися в Італії, я жив в одній гасінні з командою, і от в один із вечорів пішов, не пам'ятаю хто і сказав, що Лобановський тебе зов'яти в номер. Ну ничего себе в номер к Лобановскому. Я к нему захожу и, ну, говорит, садись, Алексей, такой ослабленный, такой домашний. И вот где-то, наверное, я, конечно, был зажатый, потому что Лобановский, не помню, ну минут 30 точно. Он о чем-то рассказывал, а все крутилось вокруг завтрашнего репортажа, который я должен был и комментировал. Вот. И вроде бы ничего, знаете, вот потом я сталкивался с таким и не раз, как любой комментатор. Ты должен вот это сказать. То и бумажки надо подсовывали там всякие. Вот это ты обязан прочитать там. Это было, к моему глубочайшему сожалению, было такое. А Лобановский ненавязчиво вот подсказывал, как, что. А если вот это, то, вот, наверное, что вот так лучше сказать. Я же тоже ну, не, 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 не с улицы пришел, а из журналистики уже с каким-то опытом, я понимал, что он меня натаскивал, извините за такое слово, на то, вот, как нужно бы сказать в эфире, если мы будем проигрывать, или если будет то, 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 то. То есть я впитывал его эти уроки. Как получилось, я не знаю, там репортажи, но претензий с его стороны не было. Але без критики Лобановского також не обходилось. Як приклад, матч відповідь так тією таки Фіорентиною, що проходив пізніше у Києві. Мороз был, ужасне поле, а мне из кабины с казалось поле великолепное. И я похвалил сотрудников стадиона, агронома, как здорово они подготовили поле. Вот то, что я видел визуально, то я и сказал. Но я на поле не выходил, травинки не щупал. А Валерий Александрович вы, вышел, пощупал. Игроки ему сказали, что ноги расползаются. Там бутсы тогда подбирали и прочее. И тут еще и Динамо вылетело. Как Лобановский. Думаете, он в кабинет пригласил, как некоторые руководители, и кричал там так, что стены ходуном ходили? Нет. Он, он даже не звал меня к себе, а так поймал момент, когда вот, вот я иду как бы мини, мимо, и он, Алексей, что, поле было хорошее, да? Он это сказал так, что я до сих пор вот, вижу его выражение лица, его голос слышу, мне до сих пор хочется вот в это кресло зарыться, чтобы меня не было. Вот тогда тоже так было. Вже після епохи Валерія Лобановська тренери у Київському динамо змінювались один за одним. Загалом за 25 років роботи у клубі Олексія Семененка у команді було 14 наставників, і з кожним з них потрібно було знаходити спільну мову. Всього було 20 зменшений тренерів. приятно тоді з чоловіком, правильно? Когда він сам приємний чоловік. когда он не высокомерен, когда он не корчит из себя большого начальника, ну и так далее. Я думаю, что здесь процентов 70 вот таких тренеров, с которыми было приятно и очень приятно работать. Ну, плюс еще их звездность. Это, то, это естественно, то есть и, и они, будучи звездами, еще вот нормальные люди, это усиливало Мою радость, не скажу счастье, но, наверное, радость, подаренную судьбой, что я с ними работаю. Ну что, опять о Лобановском говорит, нет. Конечно, приятно было работать вот с Николаем Петровичем Павловым, совсем чуть-чуть. Но мы вот до сих пор с ним встречаемся, обнимаемся. С Анатолием Васильевичем Демьяненко было приятно работать. С Валерием Георгиевичем Газаевым. Очень такой специфический человек, но очень образованный. Умный. Ум специфический такой, знаете, вот, вот эта вот горячая кровь осетинская. Особенно, наверное, ему самый большой респект за Ермоленко. И более того, от меня лично за Ермоленко. Я очень огорчался, когда он был, по-моему, в «Динамо-2», Андрей. Один из, не буду его говорить фамилию, людей из этой команды говорил, «Да это деревянный такой, да это вообще, да это, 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 это». Вот. Но почему-то Газаев на него обратил внимание, но вот этот вот характер самого игрока и вот эта вот принципиальность такая, я бы сказал бы осетинская в хорошем смысле слова, принципиальность тренера, ну вот, пожалуйста, результат. Ну, сейчас, ну, навіть номер один в команді «Динамо Київ. Сергій Рибров став вже 15-тим тренером, з яким доводиться працювати Олексій Семененко у якості прес-аташе клубу Як зізнається, сам Семененко спочатку він досить стримано ставився до перспектив Риброва як головного тренера, але з часом його думка змінилась. Я взагалі знаходився на такій пісімістичні волні після всіх тричі харди, і головне після всіх тих результатів, котрої ми бачили, після посівтої гри, котрий ми в исполнении нашої команди. Да, я пессимистически относился о перспективе тренерства в «Динамо» в качестве главного тренера Сергея Реброва. Но это вот мое мнение, оно потихоньку менялось в лучшую сторону, потому что Резо Чаханалидзе, человек футбольный, он все-таки был чемпионом Европы среди юниорских команд, очень давно, но неважно, то есть он-то футбол знает, правильно, Лучше меня знает, безусловно, вот когда смотрит на игрока. И вот он мне начал рассказывать, когда Ребров стал помощником э, Блохина. Ты, ты знаешь, Сережа такой тренер умный. Ты знаешь, Сережа вот это, это. Я иногда так думал, ну, ну резонно, что это ты мне про Сережу, про Сережу как-то вот. Что, ну действительно такой? Да, вот он такой, он тактику, он плюс, он это, Рауля привез, значит, ну, порекомендовал президенту, президент пригласил из Рубина, это вот тандем такой, Рауль, и Ребров, а что ж Блохин? Ну, Блохин там, типа, кофе пьет и вникает или не вникает в то, что ему говорят Ребров, подчеркиваю, и Рауль. Потом еще были какие-то моменты такие, потом я стал присматриваться. А действительно, вот, вот есть творческое такое начало. Поэтому Отношення оно Ріброва вот буквально, ну я не знаю, з неделей, с з кожним місяцем. І зараз воно В Сторону, звісно, положительно. Під керівництвом Сергія Риброва київське Динамо нарешті почало прогресувати. Олексій Семененко впевнений, що зараз у киян як ніколи високі шанси знову завоювати чемпіонські медалі. А за кілька років можна буде затягнути і на третю зірку в емблемі клубу. Те, що було полгода назад або рік тому. Оно, к счастью, испарилось, я имею в виду негатив в отношении вот, перспектив команды. И вот эта вот пустота заполнилась оптимизмом. Я думаю, не только у меня. В этом году все складывается так, что Динамо должно стать. Обязано стать чемпионом. Дмитро Шамановский, телеканал Киев.